Уважаемые друзья, я хочу отчитаться перед городской громадой. Я работаю 17-й год в городе Мариуполе, но впервые почувствовал, что городская власть под отчет на городской громаде. И в этом, я хочу сказать, проявляется высшая демократия, которая свойственна самоуправлению в наших городах. И может быть Мариуполь сегодня показывает пример для других городов Украины, как надо строить отношения с властью. Мы полностью подотчетны. И я хочу сказать, что городская власть уделяет особое внимание укреплению нашего города. У нас налажены тесные деловые контакты с командующим сектором М. Огромную помощь оказывают волонтеры, которые сегодня выступали сегодня на митинге и являются настоящими лидерами и патриотами. Мы вместе проводим заседание штаба территориальной обороны. На этом штабе принимают участие представители от командующего, от военных, от национальной гвардии, от полка АЗОВ, от наших пограничников, милиция. Все, кто имеет отношение к укреплению города, работают в тесном контакте. И я хочу сказать, что сейчас мы сильны как никогда агрессор не пойдет на наш город, потому что он получит жесточайший отпор. Но сила наша не только в том, что мы укреплены, сила в том, что мы здесь сильны духом. И они знают, что их в городе никто не ждет. Эти два фактора являются мощным сдерживающим фактором, который не пускает сюда агрессора. Мы поддерживаем все инициативы жителей нашего города, направленные на укрепление, на оборону, на борьбу за мир. Мы действительно являемся форпостом, который не дает дальше пройти агрессору, пробивая дорогу на Крым. И когда решался вопрос, как быть силовикам, нашу просьбу услышали и областные управления внутренних дел, службы безопасности Украины прокуратуры, все находятся здесь. Они находятся в нашем городе, чтобы дать жителям нашим веру в то, что город никто не сдает. И никто его никогда не сдаст. Мы победим. У нас есть вопросы, уважаемые друзья. Уважаемые друзья, есть вопросы, которые звучали ранее. Сессия городского совета выделила миллион гривен. Но из этих денег мы потратили именно из бюджета только 60 тысяч по линии гражданской обороны, то, что связано с обороной нашего города. 460 тысяч гривен выделено на питание бойцам батальона «Азов». 120 тысяч гривен по инициативе пана Ярослава одного из лучших волонтеров было выделено на приобретение двух беспилотников, которые сейчас обкатываются и в ближайшее время будут помогать нашим военным. Уважаемые друзья, вы знаете, можно говорить и Где-то мы, может быть, и виноваты, и я хочу извиниться перед вами, если я где-то что-то делал не так. Но я хочу сказать одно. Я хочу, уважаемые друзья, вместе с вами пройти эти испытания до конца. Только так мы сможем защитить наш город. Вместе мы победим. Слава Украине! Слава городу герою Мариуполю! Слава городской громаде города Мариуполя!